идем купаться. Да куда ты все несешься? Меня подожди, господи. Наконец-то я буду плавать не в бассейне, а в море. Я, как всегда, последняя. Ну, так, давайте проверим, какая здесь вода. Ой-ой-ой. Ну, не такая уж холодная. Ура! Ты чё? Первая полезла, а я... Блин, я только вчера голову помыла. Да ну ё-моё. Ой, какая-то вода холодная. Не холодная, заходи. Что там все шумит? Там что, кто-то приперся еще? Надо посмотреть. Ну я так и знала. Еще приехали. Ну, приветик, вы кто такие? Опа, мы не одни. Ну, я Splash Queen. Я агент Лол. Я агент Бэйби. Я Глиттер Квин. Ну, все ясно с вами. Вы приезжие, да? Ну, типа да. Мы приехали сюда уже, скоро уедем мы. Только раз здесь были уже. И что, вам тут нравится? Нормально тут у нас? Офигенно, как же еще? А я вот местная, но правда скоро тоже отсюда уеду, потому что мне нужно в другую школу. А в какой город ты переедешь? В большой, надеюсь, мне там сложно не будет. Мы как раз из большого города. У нас 36-я школа. Опа-на, а я тоже 36-ю. А вы в какой класс переходите? Ну, вообще-то мы переходим в 7-й класс. Да я тоже! Прекрасно, наверное, мы еще и одноклассниками будем. Круто. Только если вы плавать не умеете, дальше не ходите, там резко глубоко становится. Ну, я-то могу. Я плавать умею. Я вообще самый главный плаватель в нашей школе. Плаватель? А разве есть такое слово? Ладно. Ла-ла. Блин, мне уже здесь холодно. А еще я кремом не помазалась, еще сгорю. Вот тут я на камушке посижу лучше. Он горячий. Ты серьезно? Вон на меня посмотри, я сколько раз на морях была. А ты все сидишь и сидишь на своих камнях. О, господи. Глиттер Квин, ты же меня просила, чтобы я тебя научила так же плавать, как и я. А сама сидишь на камнях. Не буду я тебя ничего учить. Ладно, сейчас позагораю немного и приду. Я уже достаточно загорела. И я. А вы на меня посмотрите, я так уже загорела. А я только загораю. Ну, короче, сегодня получилось такое коротенькое видео. Ну, думаю, не всем интересно смотреть, как кто-то купается. Но мы просто показали, что мы реально поехали на море, а не куда-либо еще. Ну, если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать наши видео. Всем пока!